Теща вышла из раздевалки. Наступила гробовая тишина. Одета Лидия Сергеевна была в купальник 1953 года, и всем сразу стало понятно, от чего умер Сталин. Сверху послышался звук отъезжающего локомотива. С чудовищной скоростью теща влетела в трубу, но из трубы не вылетела. Она в ней застряла. Сзади неумолимо набиралась вода. Внизу нервно сглотнули все, включая чучело муравьеда. Канарейка отодвинула крыльями прутья клетки и побежала к выходу, забыв, что умеет летать. И тут прорвало. С криком, мол, вот и я! Теща, подобно айсбергу, рухнула в бассейн. Людей смыло волной даже в фитнес-зале на 2-м этаже. Секунд 20 теща сидела в абсолютно сухом бассейне, пока вода вместе с людьми и тренажерами не стекла обратно. Аквапарк был закрыт по техническим причинам.